Часик радость, чифер сладость, иганы, ну что, долгожданная песня, долгожданный трек о поехавшем отце. Мы все говорим, что только матери могут делать из мужика коллег, но ничего подобного. Всех, и мужиков, и баб могут калечить, как матери, так и поехавшие тираны отцы. Вот сегодня о них и будет песня. Хиганы, я сочинил ее только 10 минут назад, поэтому, блядь, ну есть проблема, блядь, монастического... регистра, ну пиздец полный, я просто текст плохо знаю, если собьюсь, вы уж не обессудьте, но противовес будет мощнейшее сопровождение хореографическое от Александра, ну поехали. Папа летчик испытатель водки, иногда он залетает в бабские пилотки, иногда из бабских пист выскальзывают дети. Почти все мы появились как на этом свете. Почти четверть века, когда из меня мамаша делала калеку. Сука, извини, батяня, что-то я попутал, блядь. Ведь тебя, родимый папа, тоже воспитала мать. СНГС, дней осталось мало. Жду тебя, когда бухнешь и дашь мне по ебалу. По ебалу, блядь. Вы хотите человеком стать ебаных червей? Получайте от папаши рукотворных пиздюлей. Воу, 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 воу. На экране Якубович, обо мне Пятикубович. Я хуярю по аккордам, а видим Кашестакович. Сука! Перетягиваю руку, а папа налил стакан. Хорошо, что я не пидор, а нормальный, блядь, пацан. Хорошо, что я не пидор, а нормальный, блядь, пацан. Нет, без гречи сводит брюхо. Посмотри, вон там идет с умкою старуха. Я сейчас перебу, блять, своей гитарой. Нехуй на планете нашей оставаться старой, старой. Отвезем ее мы в лес. Отвезем ее мы в лес. И вдвоем на МКС. Подпевай, Александр. Пидоры, суки, вы коллег из нас делайте, мрази! Из-за этого...
пидор никогда не ответит! Бегите, глупцы! Бегите, долбоёбы! Бегите, покуда у вас есть ноги! Бегите, беги, швели, блядь!